Понравилась сказка? Да. Понравилась. Хорошо. Сейчас давайте проверим, внимательно ли вы ее слушали. Вы видите на доске картинки, сюжеты из этой сказки. Нам нужно на нашей ленте времени поставить их в таком порядке, как происходили события в сказке. Итак, внимательно посмотрите на наши картинки и выберите начало. Так, пожалуйста. Какой первый будет? Что здесь показано? Рождение утенка. Так, второй. Второй, Денис. Что здесь показано? Так, Вадим. Хорошо. Эвелина. Что здесь? Так, Арина. Он нашел дом. Так, все согласны? Нет. Нет, и я не согласна. Что было следующее? Артем. Что здесь показано? Какая пора? Смотрим. Марат. Весна. Весна. Так. Следующая картинка. Денис. Что здесь? С Лебедями. Так. И, пожалуйста, Катя. Так. Его увидели дети. Вот мы составили ленту времени по сказке «Гадкий утенок». По-другому еще называется такая работа. Мы сделали диафильм сказки «Гадкий утенок». Молодцы.